спальная комната и как ее удобнее всего организовать. В первую очередь перед ремонтом нужно определиться с шириной кровати. Стандартные 160, 180, либо двухметровые. Это нужно для того, чтобы было правильно расположить розетки и бра над тумбочкой. Напротив спальной кровати у нас располагается телевизионная зона. И в любом случае нужно организовать гардеробное хранение, предусмотреть ниша, под встроенный шкаф-купе. В будущем здесь будут установлены двери купе, будут в черном цвете, чтобы соответствовало минимализму, и будет максимально удобная и большая зона хранения.